Коли ну, зникає дитина, чому, наприклад, деякі волонтери починають шукати на вокзалах десь, деякі їдуть до якихось місць, надбудови або а, чогось такого. Як ви формуєте цей план? Абсолютно единого алгоритма его не существует. Есть алгоритмы, которые мы уже проработали, э, которые мы индивидуально приспосабливаем каждому поиску. Да, но все зависит э, от мелочей, от индивидуальности пропажи. когда заметили, где заметили, э, что это за человек пропал, какой у него характер, куда он мог направиться, а мог ли он вообще э, случайно потеряться, или он мог специально скрыться? Информацию нам предоставляют родители, ювенальная превенция, правоохранительные органы в общем. Информацию мы собираем из друзей, родственников, мы проверяем полностью все соцсети. Самое главное, что родители должны запомнить, что вся информация, которая передается им и нами, для нас, она остается абсолютно конфиденциальной. Максимум, не максимум, а кому она может передаваться, это только правоохранительным органам. Никаких не в соцсетях, никуда не выплывет. Человек и мужа ей, какие-то такие способы для батьки, чтобы полашила пошел? Здесь есть определенные алгоритмы, что необходимо сразу же выполнить родителям. Как только они поняли, что ребенок потерялся, обязательно сразу же, это первым делом, позвонить в полицию. Полиция собирает данные. И уже сообщает всем патрульным в городе. В это время направляется к ним патруль, которая проводит более точный сбор информации. А как, ну, необходимо научить ребенка, что, что она должна делать, если на выпадок она загубится? Если не увидели патрульных, чтобы они подошли в какой-либо магазин, супермаркет. Мы живем в крупном городе. Обратились к охране и сообщили, что они потерялись что им нужна помощь. Конечно, просто так где-либо на вокзале подходить к незнакомому мужчину, говорить, что он потерялся, это тоже опасно. Но на тех же вокзалах обязательно будут полицейские, люди в форме работников вокзала. Если потерялись где-либо за городом, Необходимо детям рассказать, обучить им, что они не должны идти куда-либо в лес, в посадку, в поле, что они должны передвигаться в местах максимально возможно появления людей. То есть это дороги, тропинки, желательно, конечно, асфальт, асфальтированные дороги. И если они уже потерялись где-либо в каком-то лесочке и вышли на дорогу, им нужно просто остановиться. Им нужно просто остановиться и ждать, ждать помощи.